Летопись Сворожьего утра. Продолжение. Начало в выпусках с 3 по 6 нашего журнала «Наш костер». Перестройка. В любые времена, при любой власти, всегда находятся те, кто недоволен и властью, и временем. Это и понятно. Все существующие сегодня системы государственного устройства несовершенны. И большая часть тех, кто возмущается, просто чувствует, что мир задуман иначе. И очень-очень хочется довести его до хоть какого-то подобия божественного порядка. Вот когда в конце прошлого века появился термин «перестройка», наше наивное поколение само это слово восприняло буквально. Перестроились, читай, стряхнули застойную пыль, обновили отжившие программы в экономике, в других отраслях, вздохнули глубже и пошли быстрее, слаженнее к светлому будущему. Но не тут-то было. Наша российская перестройка – это хорошо продуманный, тщательно и долго готовящийся, сильными, умными и непримиримыми игроками проект Запада. Русская поговорка «не мытьем, так катаньем» сыграла против нас. То, что Запад не смог сделать в открытом поединке в Великую Отечественную и позже, в период Холодной войны, сработало в 90-х. Не хочется мириться с тем, что мы преданное, обманутое поколение, а поколение наших детей – потерянное, упущенное, утраченное. Поколение, которое 70 лет шагало верным курсом в светлое будущее, растерялось и зависло, не поняв, что происходит. Головастые инженеры-конструкторы ведущих отраслей науки во времена перестройки вынуждены были разгружать вагоны с заморскими фруктами, либо, подхватив пресловутые клетчатые баулы, челночить, мотаясь с товаром по рынкам. Редкая семья избежала перестроечных стрессов. Кто-то начал спиваться, а сколько молодых учителок подрабатывали стриптизершами. Самые активные и предприимчивые ребята ринулись зарабатывать там, где вчера еще было неприлично. То, что называлось спекуляцией, стало бизнесом. В Белгороде даже монумент поставили челнокам на средства бизнесменов. В память об этом времени. Страна словно в некий ступор вошла, ошарашенная вспыхнувшим разгулом бесконтрольности, преступности, неслыханных беспорядков, сбитая с привычного курса на светлое будущее, которое вот-вот должно было показаться из-за горизонта. Страна с курса сбилась, но сам курс, он же остался. Светлое будущее ждет, ведь по великому замыслу Творца мы должны прийти к нему. Наша путеводная полярная звезда, тонко связанная с Большой Медведицей, продолжает указывать нам путь туда, где вера наша. Мы, захваченные в плен того, что для народа назвали перестройкой, отвлеклись от самих себя, от своих изначальных, тонких и чистых вибраций. Мы знаем, что все, что нас окружает, есть в той или иной степени проявление энергии. Взаимообмен энергиями происходит постоянно. Потоки идут из космического пространства на нашу планету. Мы об этом пишем в журнале постоянно и подробно. Но огромные объемы энергии генерируются и на Земле, причем именно те, что так необходимы космосу, созвучны ему, создают полноценный высоковибрационный обмен, обеспечивающий самую великую силу и на Земле, и во Вселенной – силу любви. Издревле влюбленные копили чистую силу в себе, чтобы наделить ею свою пару, чтобы вместе создавать небесную, самую прекрасную, звездную мелодию. Главное, что приостановило полетное взаимодействие мужского и женского космоса – предательство любви. Любви
дарованной как волшебство единого внимания. Произошло искажение мужского и женского внутреннего мира. Предав себя внутреннего, мы запали на внешнее, переводя внимание с бесценного на вещественное, имеющее цену. Держать постоянное тонкое внимание на том, чтобы твой спутник взрастал, стало немодно. Проще подарить что-то материальное – шубку, машину, поездку, виллу, но не силу любви. До начала 90-х в стране на уровне государства, да и в народе поддерживались многовековые традиции чистоты и целомудрия отношений. Любовь между мужчиной и женщиной была святым чувством, воспевалась, возносилась, возвеличивалась. Энергии влюбленной пары воспринимались божественным космосом как сильнейший волшебный свет и тепло. Те силы, что затеяли и совершили смену политического строя в нашей стране, распахнули люк для мутной воды западной идеологии. Вдруг выяснилось, что светлая и чистая любовь имеет цену. Ее можно продать и купить, ей можно заниматься, ее можно заменить другим понятием, другим смыслом, другим словом. Помните, в СССР секса не было. Эта оговорка участницы одной из телепередач потому и стала афоризмом, что отразила всю нелепость происходящего с любовью. Мне могут возразить, что я преувеличиваю, что на Руси и раньше всякое такое бывало. Но такой перекройки чистых, созидательных энергий любви, трансформации ее в серую разрушительную силу наша Земля еще не испытывала. Мы всей страной все эти годы, несмотря на внешние улучшения, на развитие материальной составляющей нашей жизни, погружались в нравственную и психологическую тьму зависимостей, несвободы, лжи. Мы сами, не осознавая того, заперли, перекрыли силу самого мощного потока, питающего древо жизни, того, что соединяло небо и землю. Получается, что глобальный проект Запада удался. Но надо иметь в виду, что именно в полной тьме появляется шанс заметить искорку, то дарованное свыше божественное семя истинного света, из которого может возродиться любовь. Истина рядом, но как же трудно уловить волну ее тончайших вибраций. 30 лет небо ждало, когда все больше людей почувствуют в себе вибрации сакрального набата Ом. Ом. В индуистской и ведийской традиции сакральный звук, изначальная мантра, знак и слово силы. Видимо, мирозданию так было необходимо, чтобы все это время мы набирали силу, испытывали давление со стороны западных стран, непонимание, куда, зачем мы движемся, страхи за свою жизнь и за будущее своих детей. Все это, если не ломало, то выкристаллизовывало человека. Весь этот 30-летний период, подведший нас к известным событиям в мире, можно рассматривать с разных сторон. Эмоциональной, что мне по-человечески ближе всего, геополитической, экономической. Но ведь важно охватить эту ситуацию из иных позиций. Божий замысел прекрасен и чист. Важно разглядеть его, услышать откровение неба и сделать простое действие. Заглянуть в космос, в тот, что внутри нашего физического тела. Увидеть, что на самом деле все материальные блага планеты созданы, чтобы помочь нам почувствовать тягу тех искринок, тех светлых зернышек любви, что сокрыты в нас для счастья, для радости, здоровья, для преодоления самих себя.
Наконец-то для многих стали очевидными истоки той тьмы, тех страхов, с помощью которых нам насаждали мутные программы Запада. Мы оценили их масштаб, силу, прочность. Сегодня мы начали наводить порядок и в себе самом, и в мире. Мы напрямую столкнулись с неизбежностью претворения замысла, и наш долг – исполнить его. Настало время проявить мужество, честь, совесть, вспомнить нашу изначальную мощь, родство с небом, пробудить и распахнуть себя для выхода глубоко спрятанной, сакральной, самой великой силы любви. И вот тогда перестройка наших сознаний очень даже поможет победить тьму, что так сильна в предрассветные часы. Тьму, с которой уже сегодня мы вступили в открытое противоборство. Утро Сварога – долгий и сложный процесс. Начало большого пути, ведущего к изменению и нас самих, и нашей Родины. Сегодня уже происходит то, во что мало кто верит. Вернее, верил до сих пор. Россия начала поход на освобождение мира от нацизма. Но не только. Россия начала поход к той изначальной родине, которую мы когда-то потеряли. Мир становится другим. Сегодня русские ракеты поражают не только военные объекты нацистов, но и тот порочный, несправедливый миропорядок, в котором Россия находилась так долго. Разрывают цепи нашей зависимости от Запада, возвращают русским национальное достоинство, несокрушимое чувство правоты и государственной силы. Россия возрождается и возвращается к себе. Это не пафосные слова. Это то, что сегодня видим и чувствуем все мы. Мы долго запрягали, прежде чем разглядеть путь, который освещается вечным светом веры и вершится силой любви. Этот путь не может быть быстрым и легким. Предстоит многое всей стране, каждому из нас. Но мы победим, рассвет не за горами. Цикл статей и летописи «Сворожьего утра» достиг наших дней. А это значит, что сегодня именно нам, живущим сейчас, решать, каким будет рассвет и когда он настанет. Ты можешь либо наблюдать со стороны, либо сделать шаг к своему пределу возможностей, чтобы приближать его, этот необыкновенный, небывалый, самый главный рассвет в твоей жизни. Сварог уже оживляет свой горн. Священный огонь, что животворящим светом сплетает золотой волос солнечной кудели в косу, запустит по ней волшебную силу неба в корне священного древа жизни. И расцветет оно меж небом и землей дивным садом.